Добрый вечер, глубоко уважаемые коллеги. Надеюсь, меня хорошо видно и слышно. Позвольте представить вашему вниманию доклад, посвященный ведению пациентов с кашлем. Конечно, могу сказать, что это просто беспроигрышная тема. Кашель – это всегда очень интересно. И, безусловно, с течением времени мы должны возвращаться к этим основам ведения пациентов с кашлем, потому что от этого зависит правильная, рациональная противокашлевая или мукоактивная терапия в реальной клинической практике. Обратите внимание на тот факт, что кашель, безусловно, выигрывает в отношении большинства нозологических форм, в отношении каких-либо подходов, публикационных подходов к ведению подобного рода пациентов. Более 80 тысяч публикаций сейчас можно найти на сайте PubMed, посвященных кашлю. Но, кстати, в последние годы отмечается больше интерес к хроническому кашлю. Ну и к острому, конечно, интерес не ослабевает. По крайней мере, эпидемиологические данные сегодняшнего дня нам говорят о том, что каждый пятый пациент на амбулаторном приеме, вдумайтесь, коллеги, каждый пятый пациент у врача-терапевта – это больной с жалобами на кашель. И, безусловно, стоит вернуться к основам, определяющих кашель следующим образом. Это очень важно. Это рефлекторная защитная реакция человеческого организма, направленная на выведение из дыхательных путей секрет и вредных элементов. То есть мы понимаем, что это рефлекторный акт, он указывает о заболевании. Но самое главное, если есть проблема со стороны нижних дыхательных путей, то воздействуя на это звено, мы способствуем выздоровлению пациентов, очищению дыхательных путей. И классификация. Всем вам известная, наверное, любому человеку на земном шаре. Непродуктивный кашель или сухой и, соответственно, влажный. Продуктивный с экспекторацией мокроты. Но я постарался ее расширить. И вы можете здесь найти ложный кашель, да, который протекает якобы с элементами отхождения мокроты. Но это не мокрота, это заболевание верхних дыхательных путей, элементы риносинусита на фоне острой респираторной вирусной инфекции. И, безусловно, такой кашель не нуждается в какой-либо, да, мукоактивной фармакотерапии, только лишь с использованием каких-либо средств, которые используются для инсуфляции. А основное ведение пациентов, наоборот, это очищение полости носа, да, лечение основного заболевания, ну и, безусловно, элементы противокашлевой терапии. Об этом мы с вами чуть позже поговорим. Какая классификация кашля по длительности? Острый кашель, продолжающийся до 3 недель. Подострый или постинфекционный. В нашей стране выделяют такой кашель. Это действительно так. После перенесенной респираторной инфекции кашель может сохраняться длительное время. Это постинфекционный кашель, связанный с целым рядом причин. И хронический персистирующий кашель, продолжающийся более 8 недель. Могу сразу сказать, что хронический кашель – это не повод для лечения, это повод для дообследования пациента и назначения соответствующей фармакотерапии. А сейчас, коллеги, я предлагаю вам сосредоточиться. Объединить все эти классификации в правильное направление, которое в конечном итоге приведет к, может быть, даже пересмотру фармакотерапии кашля для вас лично, для ваших пациентов и еже с ним. На мой взгляд, вот такая классификация, которую вы видите на этом экране, ну, она очень простая, мы ее придумали достаточно давно, ну, сразу же ставит все во главу угла. Смотрите, если кашель непродуктивный, значит, это свидетельство о заболевании, и значит, это нарушение качества жизни пациента. А разжижать-то нечего, выводить из бронхов нечего, значит, этот кашель неэффективный. Значит, его нужно заглушить, да, и на него нужно воздействовать противокашлевыми препаратами. А продуктивный кашель, он всегда эффективный. Он помогает выздороветь пациенту. Патологии нижних отделов респираторного тракта, пневмония, да, из, соответственно, причинного бронха, там, где есть соответствующее воспаление, да, экспекторируется мокрота пациентам,
И, конечно же, чем быстрее мы наладим этот самый отток, да, то вполне очевидно наступит более быстрое выздоровление нашего пациента. То есть продуктивный кашель всегда эффективный, но нужно сделать его еще более эффективным. Для этого мы ему помогаем назначением препаратов, которые разжижают мокроту, делают ее более жидкой, она лучшим образом откашливается. Неэффективный и эффективный. Чуть позже к этому вернемся. Так вот, давайте посмотрим на острую респираторную вирусную инфекцию. Кашель обусловлен многими причинами. Одна из них – это постназальный затек, то есть соответствующим образом по задней стенке глотки стекает слизь, и пациент попытается утром или в течение дня ее откашлять, принимая это за продуктивный кашель. Конечно, есть другие причины. Например, это раздражение ирритантных рецепторов не только механическим образом, который мы с вами сейчас разобрали, но и раздражение этих рецепторов, да, различными медиаторами воспаления, провоспалительными цитокинами, хемокинами. Ну и, конечно же, мы прекрасно понимаем, что здесь-то раздражать нечего. Нужно лечить основное заболевание, ну и разве что улучшить качество жизни нашего пациента, да, когда это действительно непереносимый кашель, назначением противокашлевых препаратов. И вопрос к вам, коллеги, ответьте, пожалуйста, если кашель непродуктивный, зачем мукоактивный препарат? Зачем вот такой вот галстук из всем известного фильма в Сочи, например, на отдыхе? Да? Зачем нужны в данной ситуации мукоактивные препараты? Что вы думаете по этому поводу? Давайте мы сейчас разберем этот вопрос, но только уже в контексте исследования. Наиболее частая причина кашля у взрослых пациентов на амбулаторном этапе. И, безусловно, наши коллеги ответили на этот вопрос следующим образом. Мы чаще всего сталкиваемся с ОРВИ, с продуктивным кашлем, по поводу чего назначаем препарат. Но, правда, не только назначаются в данной ситуации препараты, разжижающие мокроту, да? Оказывается, при продуктивном кашле еще в 30% коллеги отметили, что назначают противокашлевые препараты. Есть проблемы? Да, очевидно, есть. Наоборот, мы только что с вами упомянули, что сухой кашель непродуктивный, требует назначения противокашлевых препаратов, а разжижать нечего. Но они, напротив, назначаются в 30% случаев. Очень важный вопрос, который мы сейчас с вами разбираем. И сразу же ответ на него. А как мы назовем ОРВИ с продуктивным кашлем? Да? То есть это либо вот тот самый постназальный затек, и, значит, врач, в общем-то, не задал два или один дополнительный вопрос, какое количество мокроты, как она отходит, и не посмотрел ротоглотку этого пациента, да, и по большому счету неверно интерпретировал клиническую ситуацию. Либо это совершенно другой процесс. ОРВИ с продуктивным кашлем, если он действительно продуктивный, это совершенно другая нозологическая форма, совершенно другой классификация по МКБ-10. Называется это острый бронхит. Это поражение эпителия уже не верхних дыхательных путей, а нижних. Да, может быть сочетание ОРВИ и острого бронхита. Это, как правило, наблюдается вследствие того, что острый бронхит в 30-40% случаев это полиэтиологичный процесс. Риновирус плюс аденовирус, риновирус плюс грипп, риновирус плюс метапневмовирус. У этого пациента есть и ринорея, и реально аускультативно, мы выслушиваем сухие хрипы дыхательными путями, реально у него продуктивный кашель, да, с отхождением гнойной мокроты. И мы, конечно же, понимая, о чем идет речь, уже в первичной медицинской документации запишем, что это острый бронхит, зашифруем его соответствующим образом и с полной уверенностью назначим ему мукоактивные препараты, да, в первую очередь комбинированные, в том числе о них сегодня пойдет речь. Поэтому ОРВИ с продуктивным кашлем, да, это, безусловно, совершенно другой процесс. Это острый бронхит. Давайте не путать эти понятия. А ОРВИ – это ОРВИ, это заразный насморк, это common cold, это простуда, протекающая с ринорией и постназальным затеком. И кашель здесь непродуктивный, глубоко уважаемые коллеги, связан совершенно с другими причинами, которые мы с вами только что разобрали. И если мы вот эту сейчас ситуацию примем на вооружение, у нас все получится. Верхние дыхательные пути, непродуктивный кашель.
Непродуктивный кашель неэффективный, значит, должен быть купирован. Нижние дыхательные пути, экспекторация мокроты. Значит, нужно помогать нашему пациенту выздоравливать. Нужны препараты, приводящие к более, так скажем, быстрому очищению дыхательных путей, разжижающие мокроту, мукоактивные средства. Итак, непродуктивный кашель, неэффективный, и он должен быть купирован. Улучшение качества жизни. Совершенно понятная задача. Кашель продуктивный, но мы хотим его улучшить, усилить, чтобы помочь пациенту, да, очистить дыхательные пути во время соответствующего симптома. Мы должны назначить препараты, разжижающие мокроту. То есть эффективный кашель – это продуктивный, и мы в свою очередь назначаем протусивные и либо мукоактивные препараты. Давайте вернемся к простуде. Давайте вернемся к непродуктивному кашлю, который должен быть купирован. Конечно, это COVID-19. Это начало гриппозной инфекции, сухой надсадный кашель. Да, это классика, о котором мы с вами знаем признаки трахеита. Постинфекционный кашель. Ну и, конечно же, вот основная ситуация, с которой мы с вами сталкиваемся в настоящее время. Непродуктивный кашель на фоне ОРВИ. Как будем действовать? У нас с вами, по большому счету, есть всего лишь 3 лекарственные стратегии. Бутамират, леводропропизин и нарингалин. Вот, конечно же, один из 3, либо комбинация, либо, если монотерапия не помогает, мы с вами можем использовать в реальной клинической практике. В данном контексте мне бы хотелось упомянуть о бутамирате. У нас с вами есть прекрасное лекарственное средство с торговым названием Кадиллак Нео, содержащий бутамират. Он действительно обеспечивает очень хорошую эффективность противокашлевую, сравнимую с таковой кадеин содержащих препаратов, но мы очевидно понимаем, что кадеин содержащая группа, ввиду целого ряда нежелательных явлений, мы с вами использовать в реальной клинической практике можем только в единичных случаях, и простуда это не показать. А вот бутамират в данном контексте вполне вероятно мы можем использовать. Плюс к этому, так как это препарат центрального действия, но лишенный нежелательных явлений, которые сопутствуют использованию кадеин-содержащих лекарственных средств, да, мы используем в контексте противокашлевой терапии. И плюс, кстати говоря, зарегистрировано и периферическое действие этого препарата, умеренный противовоспалительный эффект, который, так сказать, в лечении простуды тоже может быть соответствующим образом востребован. Плюс к этому 2 лекарственные формы, обратите внимание, очень важным образом, что это OTC препараты, пускаемые без рецепта, это очень важно для лечения простуды, вполне очевидно, да? И вот здесь вот мы видим таблетки и сироп, соответствующие дозировки, пожалуйста, запишите, которые мы можем использовать у взрослых пациентов для эффективного купирования надсадного, непродуктивного кашля на фоне острой респираторной вирусной инфекции, поражающий верхние дыхательные пути. Вот основная составляющая. Еще раз повторимся, бутамират – препарат центрального действия, подавляет сухой кашель и оказывает противовоспалительное действие. Какое показание для мукоактивных препаратов? Продуктивный кашель. А вот здесь нозологические формы можно перечислить по пальцам одной руки. Да? Это острый бронхит, не ОРВИ с продуктивным кашлем, а четкая нозологическая форма соответствующей классификации. Острый бронхит, обострение хронического бронхита или хронического пневмолиза легких, обострение бронхоэктаза, пневмония. Туда же можно специфический процесс добавить, так сказать, и целый ряд других заболеваний, которые мы сейчас, так сказать, не будем разбирать, но вот основные, которые встречаются в реальной клинической практике. Какие средства будут помогать самоочищению дыхательных путей? Муколитики, мукокинетики и мукорегуляторы. Классификация понятная. Мукокинетики улучшают отхождение секрета, да, потому что мы понимаем, что реснички находятся в слое, который называется золь. Мукокинетики оводняют, делают более жидким этот слой, реснички двигаются более ускоренным темпом, улучшается отхаркивание. Муколитики разжижают мокроту, улучшается отхождение этой мокроты, да, уменьшается ее вязкость. Мукорегуляторы уменьшают количество вырабатываемого коловидными клетками секрета. Долгосрочное применение в рамках, например, хронического пневмолиза легких уменьшит выделение секрета, улучшит качество жизни нашего пациента. Давайте разбираться о конкретных препаратах. И здесь, оказывается, тоже все очень просто.
Препараты, которые реально используются в реальной клинической практике, можно перечислить по пальцам одной руки. Более того, зная механизм их действия, можно сразу распределить варианты их назначения в наиболее целесообразных ситуациях. Например, N-ацетилцистеин и ростеин. Это чистые муколитики, они разжижают мокроту. Вязкая мокрота. Плюс это препараты, содержащие во время метаболизма SH-группы, антиоксидантный и противовоспалительный эффект. Длительная терапия пациентов с хронической обструктивной болезнью легких, да, соответственно, так как это муколитики, разжижение секрета, например, при ведении пациентов с той же самой пневмонией, вот такие вот как бы точки приложения. Амброксол – это вообще уникальный препарат, потому что у него смешанный механизм действия. Он и мокроту разжижает, да, и улучшает отхождение секрета, влияя на ресничатый эпителий. И вообще считается, что он применим при всех видах продуктивного кашля. Поэтому неудивительно, что это самый продаваемый и самый наиболее узнаваемый и часто используемый препарат в реальной клинической практике. Да, действительно, амброксол прекрасно подходит при остром бронхите, да есть даже такие работы, при так скажем, продуктивном кашле, в том числе при ряде других процессов, которые мы с вами на предыдущем слайде разобрали. Фитотерапия тоже приближена к амброксолу, но речь идет, правда, о комбинированных препаратах, где в одной, так сказать, лекарственной форме несколько составляющих, как минимум 3, которые представлены на этом слайде. Тоже, так сказать, на всех видах продуктивного кашля можно использовать, но, например, при пневмонии, так сказать, вот при подобного рода процессах, бронхоэктазах, мы, наверное, подумаем, что такая терапия будет недостаточной, ее нужно как бы усилить. Комбинированная терапия. Ох, это сейчас просто уникальная тема. Я всегда говорю о том, что сейчас с новыми молекулами сложно. Но вот новые препараты, появляющиеся в том числе в Российской Федерации, просто тренд на комбинированную терапию. Это наше будущее. Антигипертензивные препараты, да, весь упор на комбинации. Бронхиальная астма, комбинированная терапия. Хоббл, да, понимаем, что 2 лучше, чем 1. И сейчас даже есть понимание того, что 3 у некоторых тяжелых пациентов лучше, чем 2. И даже такая терапия влияет на выживаемость. И, соответственно, муколитики в этом отношении тоже не исключение. Как можно так сказать, усилить действие амброксола? Прибавив еще одну лекарственную стратегию, которая будет действовать комплементарно, понимая, что 2 в этой ситуации или 3 будет лучше, чем 1 для определенного рода клинических ситуаций. И вот вам, пожалуйста, пример такого препарата Кадиллак Бронхо. Нео-бутамират, нео для лечения ОРВИ и непродуктивного кашля, бронхо для лечения бронхов, для лечения продуктивного кашля на фоне поражения нижних дыхательных путей. Да? Понимаем. Амброксол с растительным компонентом и глицеризиновой кислотой. Оказывается, вот такая вот подобная рецептура улучшает, да, соответствующее действие и превосходит моноамброксол. 3 лучше, чем 1. Мы это прекрасно понимаем вот в данном контексте. Потому что помимо потрясающего препарата амброксола, мы добавляем противовоспалительный компонент глицеризиновую кислоту и экстракт чабреца, который тоже оказывает определенного рода воздействие на ресничный эпителий, усиливая отхаркивающее действие амброксола. Понимаем, что такая комбинация, наверное, будет очень интересна для реальной клинической практики. Это действительно так. Поэтому Кадиллак Бронхо, комбинированный препарат, занимает вполне очевидно хорошее место в режимах наших назначений при ведении пациентов бронхо, да, с продуктивным кашлем, улучшая отхождение мокроты и еще и обладает дополнительным противовоспалительным действием. Это действительно так. Даже были такие вот экспериментальные работы, и клинические фармакологи проводили подобного рода исследования, где было показано, что глицеризиновая кислота оказывает действительно противовоспалительное действие. Да? Вы видите на этом слайде даже такой вот график, где указана возможность влияния на ингибирование секреции провоспалительных цитокинов, да, соответственно, связь с липогеназой, ингибирование фосфолипаза А2 и так далее, и так далее. То есть эффектов на самом-то деле много, и это оказывает дополнительное противовоспалительное действие. Вот вам, пожалуйста, протокол
который провели российские клинические фармакологи. Обратите внимание, в эксперименте на модели пневмонии по сравнению с моноабраксоном комбинация кадилака бронха продемонстрировала более выраженный эффект, клинически отражающийся в более быстром подъеме, соответственно, сатурации при проводимой пульсоксиметрии и уменьшение уровня интерлейкина 6, да, что действительно наказывает, да, или подтверждает противовоспалительное действие этого комбинированного препарата. В 6 раз более выраженное противовоспалительное действие комбинации было зарегистрировано в этом протоколе. И в завершение, коллеги, мне бы хотелось привести исследование 2024 года под руководством академика Горелова Александра Васильевича. Здесь изучался кадилак бронха у пациентов с продуктивным кашлем, в том числе, да, у детей и в том числе у взрослых. То есть 50 на 50, так сказать, распределилось назначение, так сказать, этого препарата. К третьему дню болезни в 82% случаев продуктивный кашель купировали или переходит в остаточный. Потрясающе, потому что речь не идет о 3 днях или 4, да, коллеги. Это открывает нам глаза на оптимальную длительность, соответствующую мукоактивной терапии. И доказывает тот факт, что комбинация, наверное, будет работать быстрее, чем монокомпонентные препараты. Потому что для них обычно мы говорили об эффекте на 3 сутки, реализуемым максимальным образом, да, и продолжительность такого лечения 5-7 дней. То есть очень здорово. Не надо долго, наверное, купировать вот тот самый продуктивный кашель. Нужно помочь организму, да, помочь этому кашлю, соответствующим образом оказывающих нужное действие, самоочищение дыхательных путей. И оказывается, 3-5-дневного срока вполне достаточно, да, и дальнейшей терапии как бы уже не требуется. А комбинация, вполне очевидно, в данной ситуации, да, лучше, чем монотерапия. Возьмите это на вооружение. Перед вами еще раз просто актуализация этого комбинированного препарата кадилак бронха, комплексное воздействие, улучшающее действие амброксола за счет глицеризиновой кислоты и растительных компонентов, 2 лекарственные формы, в том числе разрешенные с 2 лет. Соответствующим образом на этом экране вы видите еще и режим дозирования. Пожалуйста, обратите внимание. А в завершение я бы хотел, коллеги, помимо того, чтобы поблагодарить вас за внимание, еще раз. Кашель непродуктивный, неэффективный, нуждается в медикаментозной коррекции, улучшении качества жизни. Комбинированные препараты. Кадилак Нео вы сегодня услышали, так сказать, как один из, так сказать, предполагаемых вариантов купирования такого кашля. Соответственно, кашель эффективный, малоэффективный, которому надо помочь. Это поражение нижних отделов респираторного тракта. Мукоактивные препараты и сейчас определенного рода тренд в пользу комбинированных лекарственных стратегий. Благодарю вас за внимание. До следующих встреч.